Садик. На дворе стояли 50-е года. В то время я устроилась работать воспитателем в новый, недавно открывшийся детский сад. Садик был необычный, а специализированный для детей, отстающих в развитии. Всего было 4 группы по 12 человек в каждой. Детки находились в саду 24 часа в сутки, 5 дней в неделю. Лишь на выходные отправлялись домой. Поэтому приходилось иногда работать в ночное время. Обычно на дежурство оставалось 6 человек. 2 нянечки, 2 воспитателя, сторож и медсестра. Как сейчас помню, произошло это в начале октября. Уложив детей спать, мы отправились почаевничать. Время подходило к полуночи. Мы устало болтали о том о сём. Неожиданно раздался дикий гул, такой силы, что казалось еще пару секунд и я оглохнул. Затем гул медленно начал угасать, но не пропал совсем, а отошел, будто на второй план, создавая своеобразный фон. Не прошло и секунды, как заколотились все имеющиеся в здании двери. Закрытые ходили ходуном. Создавалось впечатление, что они послетают с петель, а открытые все резко закрылись. С перепуга мы не могли даже пошевелиться. Когда оцепенение прошло, а все вокруг немного успокоилось, я и 2 нянечки ринулись проверять детей, все ли с ними в порядке. На удивление, никто даже не проснулся, все мирно посапывали. Казалось, кошмар закончился, но это был еще не конец. Через несколько минут все возобновилось с новой силой. Ко всему прочему, мы услышали дикий хохот, который постепенно сменялся то плачем, то криком. Казалось, что по коридорам бегает толпа народа, завывая и издавая нечленораздельные, душераздирающие звуки. Все голоса сливались в единую какофонию, отчего волосы вставали дыбом. Это было невыносимо страшно. Мы сбились в кучку, прячась друг за друга. Кто-то плакал, кто-то молился. Единственный наш мужчина, охранник, переборов страх, вызвал милицию. Не знаю, как он объяснил происходящее, но на удивление они приехали быстро. Вовнутрь стражи порядка не смогли попасть, так как двери напрочь отказывались открываться. Служебная собака скулила и, поджавший хвост, пряталась за ногу одного из сотрудников. Двери все так же бешено колотились, голоса не умолкали. Милиция была бессильна что-либо сделать, а мы были на пределе. Мне показалось, что прошла целая вечность, прежде чем все прекратилось. Одним махом распахнулись все двери, все голоса и гул исчезли. Ошеломленная милиция еще долго не решалась переступить порог злополучного садика. Немногим позже мы обошли все здание, каждый его уголок. Ничего, конечно, не обнаружили. Милиция развела руками и уехала. А мы остались отпаивать друг друга валерьянкой. Наверное, в силу нашей молодости мы быстро пришли в себя и уже о случившемся вспоминали с улыбкой. По правде сказать, это была далеко не последняя такая ночь. Я на следующий же день уволилась. А вот как потом мне рассказывали бывшие коллеги, мучились они еще долго. Даже как-то начали привыкать. В силу обстоятельств многие остались работать. По району поползли слухи о ночных кошмарах. Родители стали забирать детей. Прохожие обходить сад стороной. Закончилось все благодаря священнику из местной церкви. Когда он про все узнал, сразу же вызвался помочь. Как только садик осветили, все прекратилось. Как потом выяснилось, здание было построено на, так сказать, своеобразном кладбище. Немцы в военное время скидывали в этом месте трупы советских солдат.